Буда, Афен, западная часть венгерской столицы Будапешта на правом берегу Дуная. Согласно легенде, название Буда произошло от имени гуновского вождя Бледы по другой версии. Название города имеет славянское происхождение от Буда, дом, строение, селение. Территория Буды составляет примерно треть территории Будапешта и покрыта холмами и лесами. История Буда была столицей Венгрии с 1361 года до вхождения в Османскую империю в 1545 году, после чего новой столицей стала Пожонь. В 1686 году Буда была захвачена Австрией. Буда стала свободным городом в 1703 году, позднее, в 1784 году стала венгерской столицей. В 1873 году в результате объединения городов Пешт, Буда и Абуда появился город Будапешт. Достопримечательности Будайский холм Буда, Королевский дворец и руины средневекового замка, старая ратуша, Церковь Святого Матьяша, Церковь Марии Магдалины, Замковый театр, Рыбацкий Бастион, Памятник Евгению Савойскому, катакомбы Будайского холма, Дворец Шандора, гора Геллер, Цитадель, Придунайская Зона, Церковь Святой Анны, Церковь и монастырь Капуцинов, Церковь и монастырь Святой Елизаветы в астрономии, в честь Буды названа Стероид Буда, открытый в 1918 году.